В данном случае у нас будет здесь плита на 300 миллиметров, после чего полностью весь мы чернозем, грунт, растительный слой. Соответственно, несущая способность плиты, она теряется. Всех приветствую на канале Леха Мегастроитель. Сегодня мы находимся на своем объекте. Значит, он находится у нас в Опера-парк. Есть такой у нас коттеджный поселок в городе Воронеж. Мы решили подснять сразу уже видео, когда мы делаем планировку непосредственно самого участка. Сделали замещение под плиту, значит, будущего нашего дома. Сейчас у нас ведутся все коммуникации, канализация, дренажи с кровли. Заводим мы в дом воду со скважины. Ну, все подробненько сейчас и быстренько пробежимся. Короткий обзор будет на этот домик. Начинаем. Первое, с чего бы я хотел вообще начать, какое основание подходит под фундаментную плиту и вообще, что такое фундаментная плита. Это один единый диск монолитный, который заливается. В данном случае у нас будет здесь плита на 300 миллиметров, арматура 12, ячейка у нас идет 200 на 200. Значит, можно обратить внимание о том, что у нас сейчас песочек чуть принижен. Он оттрамбован уже сейчас трамбовкой большой, но мы его не подровняли для того, чтобы прям под плиту, именно под заливку. Значит, можно обратить внимание, что у нас здесь основной грунт, который по участку, он немножко выше. В каких-то местах, наоборот, уже песочек чуть выше, чем сам основной грунт. Мы потом это все снивелируем, то есть где-то немножечко еще подснимем, и в какой-то части дома мы его подсыпем там, где у нас плита будет выше выходить, чем грунт. Тем самым мы уравняем, так скажем, этот участок. Взяли мы основную дорогу. Здесь сейчас она черновая у нас сделана. Мы приподнимемся от нее буквально где-то на 10 сантиметров и сделаем небольшой уклон к въездной группе. Почему эти 10 сантиметров мы в учет возьмем? Потому что когда-то здесь будет асфальт, и он поднимется от 5 до 10 сантиметров, соответственно, слоение будет, и мы уже с учетом этого сделаем разуклонку. То есть сейчас визуально может казаться, что достаточно круто мы будем заезжать, но на самом деле, когда здесь сделается асфальт, будет достаточно все это у нас хорошо. Следующее, что у нас здесь идет? Коммуникации под фундаментную плиту. То есть мы сначала выкопали здесь небольшой котлован, где-то 80-90 сантиметров, после чего полностью весь мы чернозем, грунт, растительный слой, все мы это сняли, засыпали мы это все песком, после чего мы оттрамбовали это все, и после чего уже выкопали все траншеи под коммуникации. Почему именно так? Потому что мы песочек весь проливаем перед тем, как трамбовать, соответственно, мы его трамбуем в дальнейшем. На следующий день этот песок имеет форму. А когда мы выкапываем, значит, все эти траншеи, у нас песок не обсыпается, то есть комфортнее работать. Если песок будет не оттрамбован по общей площади, работать с ним будет некомфортно. И вы можете обратить внимание, сколько здесь данных коммуникаций. И если мы будем все основание пробивать трамбовкой тонну 200, а здесь мы пробивали именно тонну 200, эта трамбовка переломает все коммуникации. Поэтому мы основную массу вытрамбовываем непосредственно большой трамбовкой промышленной, после чего мы сейчас тут выкопали, помонтировали все коммуникации. Значит, трасса у нас здесь 160-я труба канализационная, выводы у нас идут 110-е. То есть всегда мы абсолютно таким образом делаем, трасса всегда 160-е. Значит, течение трубы больше, соответственно, меньше засоров будет. Разуклонка в трубе у нас 160 8 миллиметров, значит, на 1 метр.
а у трубы сотки у нее идет 2 сантиметра. Если взять погонаж, труба, соответственно, просто гораздо ниже упадет по всей трассе, она гораздо ниже будет. То есть по двум факторам. То, что диаметр больше и еще плюс разуклонка у нас позволяет сделать меньше. Вот, сейчас мы это все отсыпем песком, после чего у нас приедет, здесь еще скважины нет, 2 куба воды. Мы это все прольем и полностью пройдем уже 90-килограммовой трамбовочкой, полностью все затрамбуем, непосредственно все вот эти наши траншейки. Вот 110-я труба выходит. У нас мы всегда делаем таким образом. То есть вот эти части, которые трубы будут идти, вот здесь есть соединение. Оно всегда ниже. Мы поставим гильзы из 160-й трубы таким вот образом. И воткнем их вот так в песок. И когда у нас все это, ну, только она будет повыше, соответственно, с учетом толщины бетона, да, и по сухой стяжке потом при отделке, эту трубу можно будет вынуть. Она будет являться, вот эта пластиковая труба 160 в виде гильзы. И когда вам нужно будет выше-ниже трубу поднять непосредственно конденсационно, вы это можете сделать спокойно, без каких-либо проблем. Вам не нужно выдалбливать там бетон каким-то образом для того, чтобы вынуть саму трубу. Последующие все работы после установки конденсационных труб и гильз, соответственно, мы все это засыпаем, проливаем водой, трамбуем. После чего нам необходимо весь вот этот песок, весь который будет, да, то есть все это закопается, куч здесь не будет, его полностью сделать в горизонт, для того, чтобы мы, когда разложили плантер, значит, для того, чтобы залить в последующем бетон, он у нас лежал четко в горизонте, чтобы не было ям или бугров, потому что у нас все есть сетка металлическая, есть стульчики, которые ставятся непосредственно на плантер. Они с подставкой и дают защитный слой от плантера, значит, до арматуры есть такое понятие защитный слой. Вот эти стульчики, они выполняют эту роль. И если у нас будет неровность, соответственно, где-то может у нас арматура прилегать к плантеру, защитный слой уменьшается, либо увеличивается, соответственно, несущая способность плиты, она теряется. И на это нужно очень сильно обращать внимание. То есть планировка участка в дальнейшем, она обязательно. Вот эти колышки у нас, это как раз и есть разметка самого здесь дома. Вот эти все колышки красные с флажками с вот такими. А это у нас еще здесь вот есть коммуникации, которые мы не завели. У нас, кстати говоря, здесь еще у нас есть здесь небольшой хозблок. Нам нужно из дома завести в хозблок отопление, вода, электричество. Соответственно, все это будет разводиться с этой точки в хозблок. То же самое, все это под плитой, все это уже мы выкапываем, все траншеи здесь вручную, засыпаем. Конечно, это должно быть все в утеплителе. Пойдем покажем. А вот, кстати говоря, у нас уже ребята, которые установили гильзы. То есть есть вот этот уплотнитель, гильза, и все вот это присыпано. Раз, два, три. Здесь у нас еще, кстати, идет здесь дренаж, который у нас идет с кровли. С крыши будет стекать вода. Она идет глубже. А канализация у нас, которая по дому, она будет проходить выше. И вот так все это пересекается. Дом небольшой, но сетей очень много. Значит, вот у нас труба. Соответственно, это под воду между хозблоком и домом самим. Это у нас уже под отопление, подача и обратка горячей воды из отопления. Так, и мы используем такой утеплитель. То есть сначала чуть меньше сечения его идет, потом идет чуть больше. Раз, два. Два утеплителя одевается и, соответственно, монтируется уже в хозблок для того, чтобы ничего не промерзало и не конденсировало внутри земли. Итак, подытожим мы этот небольшой обзор. Работаем мы на объекте 5-й день. Планируем завтра уже привезти арматуру. И через 3-4 дня уже непосредственно залить 2 плиты, которые у нас будут идти на хозблок и на основной дом. Это видео будет еще у нас по всем моментам, как мы что выкапывали, замещали. Все работы, которые проводили, будет у нас в таймлапсе.
можно будет посмотреть. Видео будет также на YouTube, на ВК. Смотрите, подписывайтесь. А с вами на сегодня я прощаюсь. Пока.